Ишь ты, тварь ведь. Ау. Ой, дрит твою, а? Ягод-то? Что я, баб не видел, что ли? Ну иди, иди. Садись. На-ка. Некогда мне разговаривать. Без того проспали, а траву смотреть пошли. Да будет наигрыш вести, какую траву? Говори уж прямо, по камушке ходили? По какие такие камушки? Нет в тех местах ничего. А-а. Есть. Где? Да, где? То мне одному знамо. Да может, вот тебе еще. Признал меня, выходит? Нет. Да. Удивился? Я так снаходую подумал, не слепой чай. Ух ты. А хочешь, покажу, где золотая жилка проходит? А зачем мне? Я и сам знаю. Вот там, в лесочке, ищи золото поддерного. Там гнездово. А здесь кварцы. В рубашке, значит. Верно говоришь. Ну и малахит, значит, больше тут. Многие заноруши мне ведомы. Все, знаешь, Аня, разбогател. Успеешь, шо. А вот ты где? Да не пугайся, я тебе худого не сделаю. А кого мне пужаться, коли я в горе рублю? Ух ты, не боишься? Нет. А видишь ящерку? Ну? Возьми. Взять. Возьми. Взять. Возьми. Ну? Ну возьми, возьми, не бойся. Ух, глаза у тебя. Чего, а? Карри? Ах ты ведьма, а у тебя зеленая. А ну приглядись. Камням различку знаешь, глазам дать не можешь. Да они у тебя разные. Вот синяя вроде, а вот уже с голуба. А нет, аметистовые. Ты гляди-ка, в желтинку впадают. А ты не толкайся. Да? Да. Ну что, поймал ящерку? Ну вот что. Завтра как в гору спускаться будет тут ваш заводской приказчик? Ты ему скажи, да смотри, не забудь слов-то. Хозяйка, мол, Медной горы заказывала тебе душному козлу, чтобы ты с Красногорского рудника убирался. Ежели еще будешь эту мою железную шапку ломать, я тебе медь в гумешках туда спущу, откуда никак ее и не добыть. Делаешь по-моему? Замуж за тебя выйду. Тьфу, чтоб я на ящерке женился. Ну что ж так-то. Смотри, может, надумаешь. Бабушка! А теперь иди.
Иди, иди. А тому, который с тобой, ничего смотри, не говори. Изробленный он человек. Чего его тревожить, да наши дела впутывать? Иди. Тьфу, нечиста сила. Сделаешь, по-моему, замуж за тебя выйду. Так не забудь! На стороне родит слава легкая промывочка. Степан, ты по что довяплел меня? Нет в тех местах, на кои ты показывал самородной меди, одного осыпь. Ой, гляди, еще раз оманешь в такое место турну, за неволе ноги протянешь. Не там копали, Северян Назарыч. Мое место верное, будь в надежде. Глубже копать надо. Ну-ну, гляди. Да, Северян Назарыч, чуть было не запамятовал. Видел я вчера хозяйку Медной горы. И заказывала она тебе сказать, чтобы, значит, ты, душной козел, с Красной горки убирался. И ежели ты ей эту железную шапку испортишь, то она всю медь в гумешках в такое место спустит, что никому ее и не добыть. Он что, пьяный или ума лишился? Как атака хозяйка? Ты кому эти слова говоришь? Я ж тебя в горе сгноил. Воля твоя, барин. А только мне так велено. Выпороть его в посолонь. Угу. Да в гору спустить. И в забои приковать. А чтобы не издох, кормить его. Собачьей овсянкой! И уроки спрашивать без поблажки! Гляди, барин, без подошвы на тебя оставит. У нее это просто. Ой, скребочки золотые, черешки дубовые. Ой, старатели боские, дай чернобровые. Хороша наша деревня, да только улочка грязна. А он хозяюшка идет, да молока лагун несет. Хозяюшка, дай напиться, а он хозяин-то идет, да шесть больших коврик несет. Где брони ковришку, да хозяин? А ну пошли отсюда. Спасибо, барин. Шок одна. Еще, барин. Еще! Ничего. Поглядим еще. Yeah.
дразнит, видать. Иди, не бойся. Явилась? А где ж ты раньше-то была? Или доволен чем, Степанушка? Доволен. Страсть как доволен. Недоволен. Ну, прощай. Ты куда? Никуда, что? А то. А что так? А вот так. А все же. Счастье твое, что баба, а то бы сказал, что. За это спасибо, Степанушка. Это еще за что? А за то, что бабой назвал. А кто ж ты, когда не баба? Баба и есть. Каменной девкой люди-то зовут. Ну ладно. Мне еще урок рубить надо. Ты куда? Глыбу Малахитову. Куда ты? Куда же я тебя такого отпущу, грязного да неухоженного? В баньку бы тебе. В баньку? В баньку? В баньку? Хорошая банька. Она ведь и зад мужику лечит. Шут с тобой. В баньку так в баньку. Ну, пошли. По что это на голову мужика зенки-то вылупила, а? Уже вот эти из бодейки ты сейчас как шпарнул? Ладно уж, сиди, не мешаешь. И потом, какое ты можешь иметь понятие о голом мужицком теле? Одно слово. Яшерка. Холостяк я, холостяк, холостяк я временный. Не скажу, в какой деревне есть петух. Беременный. Яшерка, гляди у меня. Попробуй. Потом. Вареница. Какого урожая? Ух, и глаза у тебя. Да не гоношись ты. Присядь. Вкусный чаек. Славнецкий. Так что говоришь, глаза? Карие. А у тебя зеленые. А ну приглядись. Камням различку знаешь. Глазам дать не можешь. Да они у тебя разные. Ну что? Что? Идем приданое глядеть?
Мать ребенка провожала, провожала, плакала. Да брось ты. Ой, да не видала, не видала с той поры. Идешь или нет? А, уж больно хороши у тебя грибочки, а? Какого посолу? Да не помню я. Идешь или нет? У! Да будь. А что это у тебя на вроде колодцев? А, это колодцы до штольни есть, которые вы спускаете, чтобы хозяйство мое рушить. А зовут-то тебя как? А то хозяйка, да хозяйка. Ксения. Хорошее имечко. Идем. Кто это? Кто это? Кто это? Кто это? Дочка твоя. Дочка твоя, дочка твоя, дочка твоя. Чудно говоришь. Я ведь не женатик, шо? Постель твоя, хозяюшка, не мягким услона. Не привыкшая к такому-то. Ну-ка, встань. Уходи. Девки робили в забое, самородочек нашли. Целый день потом гуляли, на работу не пошли. Ну как? Видал мое приданое? Видал. Ну как теперь насчет женитьбы? Приданое твое царям впору, а я человек рабочий, простой. Ты, друг любезный, не вихляйся. Говоришь прямо, берешь меня замуж или нет? Не могу, потому другой обещался, ты уж не серчай. Ну и молодец.
Молодец. Молодец. Не обзарился на мои богатства. Не променял свою Настеньку на каменную девку. Верно. В точку попала. Настя, невесту-то мою зовут Настей. Ладно. В точку так в точку. А ты не подглядывай. Здесь у меня не для мужицкого глаза. Видишь, не прибрано. Где она? Вот. Ну вот тебе. Подарочек для твоей невесты. Бери, бери. Бери, бери. Ни о чем не печалься. Все тебе будет устроено. Я от приказчика тебя вызволю. И жить будешь безбедно со своей молодой женой. Ну все. Да. Вот что. Обо мне потом не вспоминай. И когда пойдешь, не оглядывайся. Слышишь ли, не оглядывайся. А рука-то теплая, не каменная. Нет. Не оглядывайся. Что, каменный, что ли, не оглядывайся? Ух ты, мать. Малахит. Спасибо, хозяюшка. Спасибо. Рудаков, пойди сюда. А знаешь ли ты, Рудаков, для чего эта глыба? Известно. Хоромы себе будешь робить. Какой себе? Комнату Малахитову царицы во дворце ладить будем. Барин, поглядеть бы, заради чего живет-то человек. А? Для ради чего, ползучи, на брюхе каёлкой-то скыркает? Для ради хором светлых,
а? Для красоты, либо так, для пустяковины какой. Слушай, сыщи мне еще такую же глыбку. Ну, попроси. Хозяйку-то. А? Да? Ладно, сыщу. А кто еще может из наших сыскать? Андрюх Соленый. Андрюх Соленый. Вась Кривой. Вась Кривой. А по правде сказать никто? Никто. Только я один. Волю пропиши, барин. Чего? Чего? Живее, ребята! Эй, Ната, не задерживай бабу! Воля-катель, воротовщица, я! Пожалей, воля-катель, воротовщица, меня! Поспешаю, бабоньки, поспешаю с шагодальницей, которую пожалеть! Пущай, начинают. Давай, ребятушки! Давай, гужееды! Женобятики! Рудобои! Песковои! Жигали! Налегли, навалились! Пошли! Пошли, разбойнички! Пошли, греховоднички! Сноравляйте, кутята! Ладно, пропишу тебе волю. Спасибо, барин. Только гляди от слов своих, потом не откажись. Морду показала! Пошла! Пошла! Пошла, родимая! Давай, ребята! Пошла, мать! Всем миру! Легонечко. Тяни, тяни. Мамочка. Ты ж, барин, да щепет. Куды? Ребята, может, он жив еще? Давай! Девеса, как комарика придавила. Пустое место. Фу-фу. Скоты, волю вам дай, а вы меня к ногтю. Пошел! Был у тещи я в гостях.
Теща плавала в овощах, а я теще услужил, тещу в кашу положил. Откуда взялась зелененька? А? Ну, поди сюда. Поди. Степанушка, ты что? А? Много ли ягод-то в лесу, а? Ну ладно, ты поди, а я топориком поиграю. Поди. Мать ребенка провожала, провожала, плакала, вот не видала, не видала, не видала с той поры. Меньше. Не зазря ваш ганец. Богатимое место. А-а-а.
Я тебе что говорил? Степан! О! Степан, Настя твоя помирает, родить не могет! Как же это так? Не могет. Живая. Ребенок? Сын! Дочь. Не рад, Степанушка, дочке. Видишь, заповздыхивал. Да ведь она тебе во всем доме опорой будет, дочка-то. Ей кланяйся, благодетельница нашей. И окажись ее по случаю. Не оброни ребеночка-то, ведьмедь. Господи. Мам, а кедровые орешки еще не постели? Еще нет. Танюшка! Да где ж она? Однако пойду поищу ее. Черненько, пестренько. Ну, много ли ягод насбирала зеленоглазенька? Показывай. Это не ягоды. Что это? Галечки веселенькие. Это не галечки, а самоцветы.
Это Галечка. Сердолик камень. А это? Аметист камень. А это вот шалимовская яшма. А это? Сморозцем. Сморозцем? Верно. Сморозцем. Видишь, трещинки такие в самоцвете? На мороз падает. А глазок-то у тебя верный. Тятькин глазок. Ну, пойдемте на глазенько мамку искать. Пойдем. Ой, догоню! Догоню, зашикачу! Ну-ка, мамка, держи ее, держи! Беги, беги! И взяли на глазенько. Черта знаю, встал наш дядя. Все охотники черта знаю. Пущай идет. Это что? Изба. А это? Жених и невеста. А это поп. Сбирай дробинки. Дядь, опять ты на охоту. Раньше с собой брал, а теперь все один да один. Охота, дочка, мужчинское дело. Это что, на волка? Можно и на волка. Хоть бы приносил что с охоты, а то все впусти. Не фартит, видать. Можно на волка, а можно на лису. Дядя, возьми с собой на охоту. Соли маловато.
А что, Степан, по праве дело идет. Теперь еще меня и хлебушком не поправишь. Ничего. Дочка-то у тебя. Ягодка румяная. Только разборчиво больно. Отдай, Петрович, дочку. Чем я для нее не жених? За мной не пропадет. Место-то у ступенчатого камня. Когда покажешь? Пошел! На! Парень ждет! Ну, шел! Поправлюсь уже. Покажу. Мелеш! А! Ну-ка, принеси мою каёлку. Робишь? А? Ну, иди робь. Да нельзя тебе, тятя, дали двора. Никуда нельзя. Слабый ты. Нет, надо пойти поглядеть. Ступенчат камень. Хорошо. Сама поведу тебя. Меня дома бьют, ругают, что помногу хлеба ем. Шейте белую котомочку, иду не надо ем. Меня дома бьют, ругают, что помногу хлеба ем. Шейте белую котомочку, уйду не надо Что там, тетя? Так, пуста порода. Примстилась. Почудилась. Комната. Малахитом обделанная в Санкт-Петербурге. Да был этот малахит, когда тебя памятка не было. Побывать бы в той комнате, поглядеть. А то рубишь, рубишь. Во сне ее вижу, комнату, да. А очень хочется поглядеть не во сне. Может, тебе памятка доведется? А?
Настя? Ну-ка, пойди, навздевай на себя уборы из шкатулки, что я тебе к свадьбе-то подарил. Что это с тобой сегодня? Веселый какой-то, все тебе в интерес, забаву. Я и забыла, когда уборы-то надевала. А вот пойди и навздевай. Пойду пособлю матушке. Милеш, ты где? Тудочки я. О, Яков здесь. Ну-ка, ребята, садитесь. Сейчас наша мамка из дверей в дорогих уборах выйдет. Танюшка, ты где ты там? Мудрят наши бабоньки что-то. Мудрят. Пускай, пускай. Поздно мне в этих уборах-то ходить. Да и холодило завсегда меня от них. А меня так греет. Словно на пригревенке сидишь. Ищи тебя, кто мягким гладит. Вот тебе на. А Танюшка-то у нас красавица! А Танюшка-то у нас невеста! Ух ты, ну держись! Эх! Да, давненько я кости-то не разминал, коленца не выкидывал. Да, невеста. Будет. Ну-ка, идите, идите сюда вместе. Посидим. Эх, хорошо. Славно, хорошо. Пойду теперь еще взволихнусь. Самую малость. Эх, Яков. Танюшка, возьми там овчинку, укрой тетю. Яков. Яков, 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 на хороший Яков, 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 Яков. Что ты, дочка? Дядя помер. Thank you.
Семёныч! Парфен Семёныч! Помер Степан вот. Врёшь. Крест святой. А небось бежал пока на настрях, порадовать меня недоброй вестью. Парфен Семёныч! Эх, ты прости господи, харя. Тьфу! Да, редкого таланта был человек. Не всякий год такие родятся. Не всякой. Но царство ему небесное. Пей. Теперь еще ему там и тепло, и сытно. А нам-то вот каково горемышным. Кто мне теперь его заменит? Кто медь самородно укажет? Ты что ли укажешь, вор? Ты, дурья голова! Вот видишь, это сердолик камень. А это шалимовская яшма. А вот это? Что? А это аметист камень. А этот камень с трещинками на мороз спадает. А этот камень — голубая вода. А это, види, огонек камень. А это я даже и не знаю, что за камушек такой дивный. Сам сыскал. Так блестит, что глаза не терпят. Подари, а? Твои лучи спрячу, а то все послепну. Ах ты, милешка. Милешка-тележка. В городе Санкт-Петербурге дворец есть, а в нем целая комната из тятиного камня. Вот поглядеть бы, Таня. Я хочу. И я. И я. И я. И я. Нет, я. И я хочу. И я. И я. И я. И я. И я. Ох и глаза у тебя. Чего ох? Зеленые. А у тебя синие. А нет, аметисты. А ты приглядись получше. Хоть ты и барин наш, а рук не распускай. Настасья Егоровна, на дворе-то какой холодец. Ух! Проходи, батюшка, проходи. Проходи, батюшка, проходи. Ой! Ой, Настасья Егоровна. Проходи, батюшка. Настасья Егоровна. Ну вот и хорошо. Да бросьте вы ее. Вот и ладно. Проходи.
Подожди, батюшка, садись. Отдохни. А я и не устал, Настасья Егоровна. Да. На дворе-то мороз. Мороз, батюшка. Шибкий мороз. Шибкий мороз. А у вас тепло? Тепло, батюшка. Ладно. Да, Настасья Егоровна. Я ж руки вашей дочери пришел просить. Ну что ж, ежели с добрыми намерениями, как можно перечить? А ты что, дочка, скажешь? Уж больно ты горяч, барин. Все тебе схвату да сразу. Скоро и больно любовь твоя. Только вот не знаю, долго ли. Ты повремени маленько, может, ты сам передумаешь. А надеяться? Могу я надеяться? Надеюсь. Чего же не надеяться? Телок, и тот надеется. Может, молочка испьешь, батюшка? Можно и молочка. Еще? Можно еще? Ну вот что, Василий Савич. Слыхала я, что в царском дворце есть палата. Малахитом тятиной добычи отделанная. Так вот, ежели ты мне покажешь эту палату, то, может быть, возьму, да и выйду за тебя замуж. Вот потеха-то будет, Танюшка-барыня. А что? Вот возьму да и выйду. Господи! Да я сейчас же велю лошадей закладывать. Вот сейчас прямо вот возьму и велю. Эх, ты скороумный. По нашему-то обряду и к венцу на жениховых лошадях невеста не едет. А мы еще никто. Сама в Петербург приеду. Да сколько мне ждать-то тебя? По Рождеству непременно буду. Да Настасья Егоровна, да что вы с этой шубой-то, господи! Ой! А мальчонка шельмец. Ну, семейка! Петербург тропил. Малахитова комната. Оттого разговаривала я с ним грубо, что люблю я его окаянного. Сердце он мне припал. Доченька. Так ведь он сегодня любит, а завтра поди ищи. Вот и прячусь за гордость-то. Ты что кричишь-то на мать? Коли люб он тебе, поезжай. Поезжай. Может, и правда счастье найдешь. Матушка, я ведь там во дворцах-то. Я работать буду. Я без работы не могу. Я ведь и себя, и вас сама прокормить сумею. А там, глядишь, и Милеша вырастет. Матушка, что ты, Господи? Голубое одеяльце, да не греет белую грудь. Скучно, скучно, без милого попривыкну. Ты, матушка, не беспокойся. Все будет ладно. Дяденьку, дяденьку, в тип трогай! Нас не забывай. Танюшка! Танюшка! Возвращайся, Танюшка!
он обогнал карету графа. Может, накинете, Василий Александрович, для сугрева? Нет. Это, видимо, судьба моя такая, Лампич. Мерзнуть и коченеть здесь. Васька! Кто это? Молодой турчанин. Хорошенький. Какой-то родница, не пора на тебе. Был бы жив отец, не сказал бы спасибо. А помнить, Васька, не срами нас. В простецкой одеже не велено. А ну, Варенок, покажи мне Малахитову комнату. Вот она. Придержи дверь, Варенок. Я только комнату погляжу. Да с тятей поговорю. Тятя. Ну что, Варенок, хороша комната из тятиного малахита? Хороша! Вот она. Что она? Васька. Ну что же ты, милый, испытания-то своего не выдержал, а? Испугался вот этих вот господишек. Шубейки моей устыдился. Прощай теперь, не судьбинушка моя, Василий Савич. А ведь я любила тебя. К сердцу ты мне припал. Нет, нет, в дипломатии он белоручка, сиборит. Здесь нужно действовать по-мужски. Засучив рукава, поезжайте туда немедленно. Что, Польша? Как чувствует себя курфюрст? Говорят, плохо? Плоховат, ваше величество. Жаль. Ну, вот здесь показывайте мне эту уральскую самовольницу, турчининовскую невесту. Прошу. А где жених? Где же? Где-то здесь. Кажется, не дурна. Ты уж не серчай на меня, государыня, матушка. Только напрасно мой тятя старался. Не стоит все твои господишки того, чтобы по тятиной комнате за милую душу разгуливать. Хм. Убрать. Велика твоя сила, да есть сила и посильней. Прощай, Варенок. Thank you.
ты кто? Дмитрий. Митя. А ты кто? Вася. Ну вот и дома. Вот Красная Горка. Ага. Азов гора. Ага. Ага. Ах ты, Милешка. Тележка. Ага.